согласно заручению областной администрации, плана проведения команды учений. Проводим это не к сожалению, по плану у нас учения на базе Пустанской разрешительной администрации. Значит, мякопровод Тольятти Горловка Одесса построен в 1979 году, пущен в эксплуатацию 11 октября. Николаевское управление обслуживает участок 444 километра. Это Днепра, Днепропетровская область, между Днепропетровской и Запорожской область границы и до Одессы. Схема оповещения всех и, в общем, наши действия. Ну... Під диспетчера <coughs> Николаевского управления маестральных Амекопроводов УДП Украхин Трансамяк надошло поведомление, что в 10 й 25 15-го 15 на раздувальной станции номер 31 предприятия в Маштанском районе при проведении регламентных работ стокубовой емкости для сберегания мяка выникла поломка. Получаем информацию об утечке, сразу сообщаем начальнику смены, затем, согласно пласа, должностным лицам, согласно списка, вот. далее оповещаем органы МЧС, главное управление, управление ЧС, облдержадминистрации, Якщо нужно, надобності по районам сообщаем. Вот. І раділа міліції. Так, ісходимо стоїть. Увага, увага. На території Миколаївської області, Баштанського району, село Майвка проходить спільне тренування цивільного захисту. 25 марта 2015 года на базе Николаевского управления магистрального аммиакопровода украинского государственного предприятия «Укрхимтрансаммиак» Трансамиак была проведена штабная тренировка органов управления и сил гражданской защиты с практической отработкой действий по ликвидации чрезвычайной ситуации, связанной с с аварией на магистральном аммиакопроводе. В ходе проведения теоретически было отработано заседание штаба по ликвидации чрезвычайной ситуации Баштанской районной администрации, а также практически отработаны действия аварийно-спасательных служб Укрхимтранса аварийно-спасательных подразделений Главного управления ГСЧС Украины в Николаевской области по ликвидации Аварии на аммиакопроводе. Силы и средства, привлеченные к, данному, к данной тренировке, с поставленными задачами справились.